Ужасные вещи, которые могут случиться, если сдерживать чихание. Один британец в 2018 году подавил чих и порвал себе горло. Звучит как детская страшилка. Но на самом деле, когда мы закрываем рот или нос во время чихания, давление в дыхательных путях увеличивается в 5, а то и в 20 раз по сравнению с обычным чихом. Вот список того, что может произойти. Разрыв капилляров, пятнистое лицо, разрыв барабанной перепонки, инфекция среднего уха, аневризма и боль в груди. Поэтому врачи говорят: чихайте на здоровье. Главное прикрываться и по возможности использовать салфетки.